Глава 1136. Рука помощи. После того, как мастер дворца покинула дворец Звездного неба, два культиватора Дворца Звезд вздохнули с облегчением. Младший из них взглянул на Вэнь Сюи и остальных, и в его глазах мелькнул гнев. Если бы не эти люди, их бы не поймали с поличным, и им не пришлось бы мучиться от ударов молнии. Культиватор Дворца Звезд с серьезным выражением на лице взглянул на них и уже собирался швырнуть в них несколько оскорблений, чтобы выразить свое разочарование, когда вдруг пожилой мужчина внезапно с уважительным взглядом повернулся к Вэнь Сюи и сказал: «Возможность познакомиться со старшим ханем. Это чрезвычайно редкая возможность. Под руководством старшего ханя вы сможете в будущем легко перейти на стадию зарождающейся души». Холодное поведение пожилого человека по отношению к Вэнь Сюи и другим полностью исчезло. Другой культиватор Дворца Звезд изначально был ошеломлен этим поворотом событий, но затем понял намерения старика. Он немедленно проглотил еще несказанные оскорбления и выдавил на своем лице улыбку. В приступе ярости и разочарования он забыл, что у этих людей была связь с культиватором на поздней стадии зарождающейся души. Они больше не были теми людьми, с которыми могли бы связываться такие жалкие культиваторы формирования ядра, как они. Действительно, брат Хуан прав. Возможно, в будущем мы будем рассчитывать на вас двоих за помощь в определенных областях, господа. Вот ваши камни духа. Мы на этот раз покроем ваши расходы на телепортацию. Культиватор Дворца Звезд сорвал с пояса сумку для хранения, наполненную духовными камнями, и предложил ее супружеской паре. Несмотря на то, что его сердце пульсировало от боли, он все равно заставил себя изобразить восторженное и гостеприимное выражение на лице. Изящный мужчина взглянул на сумку для хранения и на мгновение помедлил. Однако Вэнь Сюи решила отклонить их с теплой улыбкой. «Мой компаньон, да, и я чрезвычайно благодарны вам двоим за то, что вы готовы телепортировать нас в дальнее море, но как мы можем забрать наши духовные камни? Пожалуйста, примите их в качестве вознаграждения за вашу доброту. Если поспешим, мы сможем догнать старшего ханя, так что надеюсь, что вы сможете телепортировать нас как можно быстрее». «Конечно. Я заменю духовные камни, и вы сможете немедленно телепортироваться». Культиватор Дворца Звезд понял, что Вэнь Сюи действительно не хотела забирать духовные камни, поэтому ему ничего другого не оставалось, кроме как скромно убрать их назад. Затем его тело мелькнуло к телепортации, где он наклонился и начал менять духовные камни, которые только что были использованы для предыдущей телепортации. Тем временем пожилой мужчина все еще разговаривал с Вэнь Сюи и ее компаньоном Да, пытаясь косвенно найти больше информации о Ханле. Изящный мужчина абсолютно ничего не знал, поэтому не мог дать никаких ответов. Сама Вэнь Сюи просто улыбнулась и давала неоднозначные ответы, явно не желая раскрывать какую-либо подробную информацию. Некоторое время спустя камни в транспортной формации были заменены. Вэнь Сюи действительно спешила догнать Ханли, поэтому она отклонила дальнейшие попытки двух культиваторов Дворца Звезд завязать разговор, достала телепортационный талисман и провела всех остальных на транспортную формацию. Все семеро исчезли во вспышке белого света. Два культиватора Дворца Звезд переглянулись между собой и одновременно вдохнули с кривой улыбкой на лице. На другом конце транспортной формации, в каменной камере размером более 100 футов, Вэнь Сюи и остальные появились во вспышке белого света. Через несколько мгновений все семеро пришли в себя после приступов головокружения, которые всегда возникали после телепортации. Вэнь Сюи поспешно огляделась, и сердце ее тут же упало. В каменной комнате Ханьля уже и след простыл. «Подождите меня, я посмотрю, здесь ли еще старший хань», поспешно сказала Вэнь Сюи и выскочила в каменную дверь, не дожидаясь ответа от своего компаньона Да. Изящный мужчина хотел что-то сказать, но, немного поколебавшись, проглотил свои слова. Однако его брови слегка нахмурились, когда он посмотрел на уходящую фигуру Вэнь Сюи. Вэнь Сюи вышла из каменной камеры, и ее глаза сразу же загорелись. Камера была расположена на широкой каменной платформе, а платформа, в свою очередь, находилась на вершине крутой горы. Платформа была полностью окружена отвесными скалами, на которые ни один смертный не смог бы подняться. Однако причиной ее восторга было то, что Ханли стоял в углу каменной платформы, беседуя с культиваторов в одежде Дворца Звезд. Он стоял, сложив руки за спиной, и неторопливо беседовал. Толстый культиватор средней стадии формирования ядра был похож на послушного ягненка в лице Ханли, кивая и непрестанно кланяясь, давая ответы на вопросы Ханли с испуганным выражением на лице. Оказалось, что этот человек был культиватором Дворца Звезд, который охранял транспортные формации с этой стороны. Вэнь Сюи потребовалась минутка, чтобы прийти в себя, но она не стала сразу подходить к Ханли. Вместо этого она молча ждала, пока Ханли разговаривал с этим культиватором Дворца Звезд. Через некоторое время Ханли махнул рукой и, казалось, задал все вопросы, которые у него были.
Толстяк почтительно поклонился, а затем шагнул к каменной камере. Только тогда Вэнь Сюй подошла к Хань Ли. «Спасибо вам за вашу помощь, старший хан. Если бы не вы, мы не только не смогли бы добраться до Дальнего моря, но и у нас были бы большие проблемы», сказала Вэнь Сюй, почтительно поклонившись. Хань Ли со спокойным выражением на лице сказал: «Пустяки. Тебя поймали из-за меня, так что помочь тебе было делом чести. У тебя есть какие-то срочные дела. Вы уже очень помогли мне, и я должен быть довольно полученной помощью, но, пожалуйста, простите меня за то, что я такая жадная. Моя дочь серьезно больна и может умереть в любой момент. Пожалуйста, одолжите мне свою помощь снова, старший». Вэнь Сюй невольно заплакала, когда начала говорить это. Было совершенно ясно, что она действительно очень переживала за свою дочь. «Эта отравленная маленькая девочка твоя дочь?» В глазах Хань Ли мелькнул странный свет, но выражение его лица все еще оставалось спокойным и собранным. «Так и есть. Вы с одного взгляда определили причину болезни моей дочери, старший Хань. Это удивительно». Вэнь Сюй повернулась к Хань Ли с обнадеживающим выражением, услышав слова Хань Ли. «Я подслушал часть вашего разговора. Разве ты не нашла способ вылечить яд? Почему ты снова просишь мою помощь?» Спросил Хань Ли. Действительно, мой компаньон Дао и я получили руководство от великого человека, который сказал нам, что демоническое ядро белой янской рыбы можно использовать для изготовления таблетки, которая излечит этот яд. Однако эта таблетка не может полностью уничтожить яд. Даже если она сможет временно спасти жизнь моей дочери, ее телосложение будет разрушено, и ее путь культивации будет окончен. Вы великий культиватор на поздней стадии зарождающейся души, поэтому у вас должно быть лучшее решение. Пожалуйста, помогите нам, старший», Вэнь Сюй поспешил объясниться. Понятно, Хань Ли не сразу согласился помочь ей. Он просто замолчал, когда на его лице появилось задумчивое выражение. В сердце Вэнь Сюй зародилось еще больше беспокойства, но она не смела торопить Хань Ли с ответом. Она могла только смотреть на Хань Ли с жалким, моляющим выражением лица. Хань Ли посмотрел на ослепительное солнце в небе, а затем опустил глаза на великолепные черты Вэнь Сюй, и к ее удивлению он сказал: «Когда брат Вэнь скончался». Вэнь Сюй слегка удивилась, услышав это, но ответила с подавленным выражением на лице: «Когда я вернулась во внутреннее море, отец исчез. Я искала его несколько десятилетий, но так и не смогла найти его следов. Если отец не достиг стадии формирования ядра, он, скорее всего, уже покинул этот мир. Путь культивации всегда таит в себе опасность, никто не знает, к чему он может привести. Если бы ты была обратилась ко мне за помощью, будучи незнакомым человеком, я бы, скорее всего, проигнорировал тебя. Однако у нас с тобой близкие отношения друг с другом. Поскольку ты дочь моего старого знакомого, и у меня еще есть немного времени, я посмотрю на твою дочь», наконец согласился Хань Ли. «Спасибо за вашу доброту, старший». Вэнь Сюй была очень рад услышать это и хотела упасть на колени в знак благодарности. «Это не место для лечения. Я буду ждать вас в гостинице в этом маленьком городке у подножия горы. Приходите, когда ты и твои спутники будут готовы». Хань Ли взмахнул рукавом, и невидимая сила подхватила тело Вэнь Сюй, не давая ей упасть на колени. Затем вокруг него вспыхнул лазурный свет, и он выстрелил вниз по горе в виде полоски лазурного света. Вэнь Сюй на мгновение запнулась, а затем с восторгом на лице бросилась к каменной камере. Через несколько минут все семеро бросились в том направлении, в котором исчез Хань Ли. Неужели брат Хань уже достиг поздней стадии зарождающейся души? В бескрайних километрах внутренних звездных морей, в пещере на священной горе небесного звездного города, прозвучал удивленный голос мужчины, заставивший всю пещеру дрожать. Человек, который говорил, был никто иной, как один из небесных звездных мудрецов. Так и есть. Сначала я тоже не поверила, но, осмотрев его своим духовным чутьем несколько раз, я абсолютно в этом убедилась. В ответ прозвучал голос женщины. Женщина по имени Вэнь Цин уже сняла шарф, раскрывая множество красивых, но слегка бледных черт, и села на полупрозрачную, блестящую нефритовую каменную платформу в пещере. Это означает, что его способность к культивации даже выше, чем у тебя и у меня. Человек, казалось, немного оправился от первоначального удивления. Это действительно так. Насколько я знаю, ему не было еще 200 лет, когда он исчез. Его успехи в культивации не имеют аналогов ни у одного из прошлых мастеров Дворца звезд. Нам с тобой едва удалось достигнуть поздней стадии зарождающейся души в возрасте около 500 лет, печально вздохнула Вэнь Цин. Она думала, что была невероятно талантливой, но теперь она оказалась просто лягушкой, сидевшей в колодце, и резкий контраст поразил ее чувством потери и печали.
Раз он уже перешел на позднюю стадию зарождающейся души и владеет небесным котлом, теперь он в бою может противостоять любому из нас. Неудивительно, что ты передумала и позволила ему уйти. Какое у тебя первое впечатление после разговора с ним? Нахмурившись, спросил мужчина. Первое впечатление. Он очень осторожный и смелый. Нет, не смелый. Можно сказать, что он, Вэнь Цин внезапно нахмурились от того, что не могла подобрать слов. Его трудно описать. Спросил мужчина. Немного поколебавшись, Вэнь Цин ответила: нет, это не так. Кажется, я вспомнила нечто подозрительное. Подозрительные? Да. Теперь, когда я думаю об этом, он прекрасно знал, что я была одной из небесных звездных мудрецов и что он находился в небесном звездном городе, но он не проявлял никакого страха или беспокойства по поводу своего положения. Даже если у него есть небесный котел, он не должен был быть таким уверенным. Кроме того, когда я столкнулся с ним, я была поражен этим неописуемым чувством страха, словно он был чрезвычайно пугающим человеком. Давно я не испытывала такое чувство, Вэнь Цин размышляла, вспоминая ситуацию. Ты культивировала искусство духовного предчувствия, поэтому твои инстинкты не могут тебе врать. Это значит, что он действительно должен быть в некотором роде пугающим человеком. Мужской голос тоже стал довольно серьезным. Глава 1137. Знакомый. Возможно, он действительно так страшен, как подсказывает мое инстинктивное впечатление о нем. Иначе как он мог быть таким спокойным и собранным в моем присутствии? Предположила Вэнь Цин. Если это действительно так, то ситуация довольно хлопотная. Мы не сможем легко убить его, поэтому все, что мы можем сделать, это попытаться завербовать его изо всех сил. Но с его огромной силой, если он будет присоединиться к Дворцу звезд, как Юйлин сможет контролировать его? Как только один из нас умрет, он легко может захватить весь Дворец звезд. В голосе мужчины звучал кровожадный тон. Хочешь сказать, что мы все еще должны избавиться от него? Но что, если этот человек слишком силен для нас, мы не сможем его убить, и он в конечном итоге сбежит? Мы сделаем нашей Юйлин слишком сильного врага, и последствия этого будут катастрофическими, нерешительным тоном сказала Вэнь Цин. Если мы не подумаем о способе избавиться от этого человека, он рано или поздно разбудит все море рассеянных звезд. У нас нет никаких шансов сделать какие-либо дальнейшие улучшения на пути культивации, но мы не можем позволить Дворцу звезд пасть от наших рук. Людей, которых мы не можем завербовать на нашей стороне, нужно убить. Даже если это будет довольно рискованно, мы все равно должны попробовать. Мужчина холодно хмыкнул без каких-либо колебаний. У тебя есть свое мнение, но это чрезвычайно важный вопрос. На мой взгляд, лучше обдумать все тщательнее, а потом действовать. Вэнь Цин покачала головой, явно не соглашаясь с предлагаемым курсом действий. Ты настолько настороженно относишься к нему. Если мы объединим силы и будем использовать священную гору и эссенцию божественного света, он никак не сможет сбежать. Высокомерным тоном сказал мужчина. Если мы объединим свои силы и воспользуемся священной горой, у нас действительно есть шанс убить его на 70-80%. Однако он очень осторожный человек, скорее всего, не придет навестить нашу священную гору добровольно. Кроме того, священная гора чрезвычайно полезна в обороне, но использовать ее для нападения и преследования врагов не очень эффективно. Если мы действительно хотим застать его врасплох, мы должны будем использовать священную гору, чтобы окружить весь Дворец звездного неба точно в тот момент, когда он телепортируется обратно из дальних морей. Только тогда мы сможем быть уверены, что он не сможет сбежать. В противном случае, если он попытается убежать, нам будет очень трудно убить его, сказала женщина. Я прекрасно знаю об этом. Я слышал, что ты дала ему талисман гостевого старейшины, верно? Это отличная идея. Если он использует значок, мы сможем отследить его местоположение и получить приблизительную оценку того, когда он вернется. В этом случае не составит труда устроить засаду в небесном звездном дворце, зловещим голосом сказал мужчина. Вэнь Цин нахмурилась, но ничего не ответила. Вместо этого она внезапно сменила тему и сказала то, что очень удивило мужчину. Почти все бывшие мастера Дворца звезд были в паре. Юйлин уже на ранней стадии зарождающейся души, но у нее все еще нет компаньона Даа. Только при использовании секретной техники парной культивации Дворца звезд у нее высокий уровень успеха при переходе на позднюю стадию зарождающейся души. Кроме того, пока один из культиваторов в этой паре является культиватором на поздней стадии зарождающейся души, Дворец звезд будет оставаться доминирующей силой в море рассеянных звезд. Поскольку мы смогли стать мастера Дворца звезд, у нас всего 2 или 3 культиватора зарождающейся души того же возраста, что и Юйлин, и она, похоже, не проявляла интереса ни к одному из них. Это довольно хлопотно.
Что ты думаешь об этом, Хане? Если он согласится жениться на Юйлин, как насчет того, чтобы мы передали ему дворец звезд? В таком случае это было бы то же самое, что передать дворец звезд Юйлин. С его удивительной скоростью прогрессирования вероятность того, что он сможет достичь стадии божественной трансформации, очень высока. Под его защитой когда-нибудь Юйлин сможет достичь этого уровня, Вэнь Цин предложила свою альтернативу. Хочешь, чтобы он стал компаньоном Да Юйлин? Это хорошая идея. Однако это человек уже на поздней стадии зарождающейся души в таком молодом возрасте, поэтому есть хороший шанс, что у него уже есть компаньон Да, или у него даже есть большое количество наложниц, нерешительно ответил мужчина. И что с того? Разве любая из них может сравниться с Юйлин? Мы передаем дворец звезд ему в качестве приданого. Для него должно быть очевидно, кто важнее. В худшем случае, ему просто придется отказаться от своих наложниц или сделать их своими слугами. Это не редкость в нашем мире культивации, равнодушно ответила Вэнь Цин. Мужчина кивнул, а затем сказал торжественным голосом: «Хорошо, тогда сделаем так, как ты предлагаешь. Но если он отвергнет нас, нам придется объединить усилия, чтобы избавиться от него». В глазах Вэнь Цин неожиданно появилось своеобразное выражение, а на ее лице появилась холодная улыбка. Даже если он не согласен, он не сможет ничего с нами сделать. У меня есть план, который заставит его стать самому себе злейшим врагом. Когда придет время, он будет медленно уничтожать себя и не будет даже в состоянии даже думать о прикосновении к нашему дворцу звезд. Как ты собираешься это сделать? Убедись, что это не обернется для нас. Тот факт, что этот человек смог перейти на позднюю стадию зарождающейся души, показывает, что его нелегко обмануть. Мужчина был очень удивлен слышать это. Вэнь Цин хихикнула, а затем отправила мужчине передачу голоса, не разговаривая с ним непосредственно. «Ты хочешь сделать это?» «Нет, я абсолютно не согласен на это». После недолгого прослушивания на лице мужчины внезапно появилось потрясённое выражение, а затем выражение его лица потемнело. Однако Вэнь Цин не обращала на него внимания и продолжала посылать передачу голоса. Послушав дольше, гнев на лице мужчины постепенно исчез. Когда Вэнь Цин наконец-то закончила передачу голоса, мужчина глубоко задумался. Вэнь Цин молча ждала его с улыбкой на лице. После долгого времени мужчина сказал с решительным взглядом на лице: «Сделаем так, как ты сказала. Если мы не добьемся успеха, то мы будем использовать другие методы. В любом случае, мы должны избавиться от архиепископа Шести Путей, Ван Сангу и любых других людей, которые могут представлять угрозу для нашего Дворца Звезд. Только тогда мы сможем передать Дворец Звезд нашей Юйлин. Конечно. У нас обоих еще осталось более 100 лет жизни. Этого более чем достаточно, чтобы позаботиться об этих вопросах, поэтому нам не нужно спешить. Хе-хе, если он хочет перейти на стадию божественной трансформации, он ни за что не попадет в эту ловушку. Женщина, казалось, была очень уверена в своем собственном плане. Как только небесные звездные мудрецы завершили свое обсуждение в пещере на Священной горе, Хань Ли сидел в мирной деревянной хижине на острове Серебряной Акулы. Он держал в руке запястье худой и хрупкой молодой женщины, и струйка его духовной силы бродила по ее телу в поисках чего-то. Это была дочь Вэнь Сиюэ, молодая женщина по имени Тянь Цинер. Она сидела на деревянной кровати, сложив ноги перед собой, и ее лицо слегка покраснело из-за того, что Хань Ли лично осматривал ее. Сам Хань Ли сидел у края кровати с абсолютно каменным лицом. Неподалеку совершенно неподвижно стояли Вэнь Сиюэ и грациозный мужчина, не решаясь даже дышать слишком громко, глядя на молодую женщину с беспокойством в глазах. Между тем, их 4 ученика на стадии заложения основ стояли на страже, чтобы никто не помешал в процессе диагностики. Хань Ли, наконец, выпустил запястье Тянь Цинер со словами: «Ситуация действительно немного хлопотная. Этот яд постоянно поглощает духовную силу в ее теле и мчится по ее меридианам крайне непредсказуемым образом. Ничего удивительного, что вы двое ничего не смогли сделать. Вы, должно быть, накормили ее большим количеством таблеток, верно? В противном случае она бы давно умерла. Даже в этом случае таблетки — лишь временное лечение и духовная сила, которую они придают ей, дают яду больше топлива. Если яд не излечить, она умрет через 3 месяца». Пара была ошеломлена, услышав это, и изящный мужчина спросил дрожащим голосом: «Старший Хань, даже вы не сможете уничтожить этот яд?» «Я только сказал, что ситуация довольно хлопотная, разве я говорил, что не могу избавиться от этого яда?» Хань Ли посмотрел на мужчину и холодно спросил: «Извините за мою грубость, пожалуйста, простите меня, старший». Мужчина тотчас вспомнил, что Хань Ли был великим культиватором и был не тем человеком, против которого он мог выразить свои сомнения. Осознав это, на его лбу выступил холодный пот. Хань Ли больше ничего не сказал. Он повернулся к молодой женщине, сидящей на кровати, и в его глазах мелькнуло удивление.
С тех пор, как она вошла в комнату, молодая женщина молчала. Ее щеки слегка покраснели, когда он схватил ее за запястье, но, кроме этого, она была удивительно спокойна. Это была не та реакция, которую он ожидал от нормального человека. Даже большинство культиваторов не могли уделить так мало внимания тому, жили ли они или умирали, как она. Что было еще более удивительным для Ханли, так это то, что он был поражен неописуемым чувством, словно знал ее. Это чувство было знакомым, но довольно странным, заставляя его задуматься, не было ли это просто плодом его воображения. Если бы не тот факт, что он недавно перешел на позднюю стадию зарождающейся души, тем самым значительно повысив чувствительность своего духовного чутья, он, скорее всего, даже не смог бы обнаружить это неоднозначное чувство. Что касается яда, от которого пострадала эта молодая женщина, разобраться с ним было для него простой задачей. Хань Ли был глубоко озадачен этим и призадумался, глядя на молодую женщину перед собой. Вэнь Сиюэ и ее компаньон Дао тоже были несколько озадачены, увидев это, но они просто переглянулись между собой, не смея сказать ни слова Хань Ли. Внезапно Хань Ли вздрогнул, когда ему пришла в голову мысль. В его глазах появилось необычное выражение, когда он снова взглянул на эту Тянь Цинер. «Ты хорошо разбираешься в формациях заклинаний?» К всеобщему удивлению спросил Хань Ли, задавая совершенно не связанный с ядом вопрос, которым была поражена Тянь Цинер. Услышав это, молодая женщина повернулась к Хань Ли с удивлением в глазах, как и Вэнь Сиюэ и ее компаньон Дао. «Старший Хань, как вы узнали, что моя дочь хорошо разбирается в формациях заклинаний?» Невольно спросила Вэнь Сиюэ. «У меня была знакомая, хорошо разбирающаяся в формациях заклинаний, и она чем-то похожа на вашу дочь», быстро ответил Хань Ли, немного успокоившись. В то же время в его голове всплыла гибкая и грациозная фигура. Эта гибкая и грациозная фигура была никто иной, как Синь Жуинь, огненной женщиной, с которой он встречался много лет назад. Обе культиваторши были фактически совершенно разными по внешнему виду, но их характер и поведение были удивительно схожими. Неужели это просто совпадение? У Хань Ли было непостижимое предчувствие, что это не так. Свет вспыхнул в его глазах, когда он внезапно схватил девушку за руку, а затем перевернул ее, чтобы посмотреть на ее ладонь. В центре ее ладони было маленькое красное родимое пятно, и оно было таким же ярким, как свежая кровь. «Невозможно!» Удивленно воскликнул Хань Ли. Глава 1138. Тайна реинкарнации. Эмоции Хань Ли сильно испугали Вэнь Сиюэ и ее компаньона Дао. Прежде чем они успели поинтересоваться ситуацией, из кончика пальца Хань Ли внезапно вспыхнул луч света, и он постучал им в направлении красного пятна на ладони молодой женщины. Маленький шарик лазурного света тут же исчез в ее ладони. Вэнь Сиюэ и ее компаньон Дао понятия не имели, что происходит, но они не смели мешать Хань Ли. Затем последовала невероятная сцена. Как только лазурный свет исчез в родимом пятне, оно стало еще более ярким, а затем начало удлиняться. Постепенно оно превратилось в алый узор дракона, который всплыл в центре ее ладони. Дракон был чрезвычайно ярким и выглядел так, словно был настоящим живым существом. «Я так и знал», — пробормотал про себя Хань Ли. Он повернулся, чтобы снова оценить Тянь Цинер, и выражение его лица стало еще более своеобразным. При виде этого сердце Вэнь Сиюэ сразу же сжалось от беспокойства, и она спросила: «Старший Хань, моя дочь?» Хань Ли выдохнул: «Все в порядке, я обнаружил, почему состояние твоей дочери такое странное. Из разговора я слышал, что ее укусило неизвестное ядовитое насекомое, а потом она заболела, да?» Сердце Вэнь Сиюэ зашевелилось, и она поспешно ответила: «Верно, наша дочь действительно была поражена ядовитым насекомым. Однако нам удалось заставить насекомое укусить нас, и его яд действительно было довольно трудно уничтожить, но определенно не так сложно, как в случае с нашей дочерью». Хань Ли указал на рисунок красного дракона в центре ладони молодой женщины и сказал: «Хе-хе, естественно. Яд — это отвлекающий маневр, и это заставляет вас поверить, что это коренная причина состояния вашей дочери, когда-то, что на самом деле угрожает ее жизни, это ее телосложение кричащего дракона. Она — женщина-культиватор с особым телосложением, которого не бывает у мужчин. Кроме того, насекомое, скорее всего, также обладало чрезвычайно мощным ядом янского типа, и сочетание этих двух факторов достигло кульминации в ее нынешнем состоянии. Яд — всего лишь катализатор, даже без него ее жизненная сила постепенно угаснет, и она не проживет до 40 лет. Телосложение кричащего дракона. Это невозможно. Мы с моим компаньоном Дао тщательно осмотрели нашу дочь после ее рождения и не обнаружили никаких отклонений в ее теле. Лицо Вэнь Сиюэ сразу побледнело. Ее телосложение кричащего дракона встречается крайне редко, и это тип рецессивного телосложения. Если не вводится внешний катализатор или он не начинает действовать сам по себе, его очень трудно обнаружить.
Те, у кого такое телосложение, смогут быстро прогрессировать в их культивации, но по мере того, как скорость их культивации возрастает, энергии инь и ян в их телах будут приводить к дисбалансу. В конце концов, они неизбежно погибают даже до того, как достигнут стадии заложения основ, спокойно ответил Хань Ли. Значит, даже если этот яд будет уничтожен, наша дочь все равно не сможет продолжать культивировать. На лице Вэнь Сиюэ появилась паника, и выражение лица ее компаньона Даа также стало довольно серьезным. Мы поговорим об этих вещах позже. Сначала я избавлюсь от яда в ее теле. Вы двое должны выйти из комнаты. Я позову вас, когда все будет готово, проинструктировал Хань Ли. Да. Пара, естественно, не смела возражать и послушно вышла из комнаты. При виде этого на лице молодой женщины впервые появился след беспокойства. Хань Ли повернулся к ней и внезапно взмахнул рукавом. Вспыхнул лазурный свет, и Тянь Цинер почувствовала, что ее зрение размылось, а затем она без сознания упала на кровать. Хань Ли снова начал внимательно ее осматривать, словно хотел что-то выяснить, оценивая ее. Через некоторое время Хань Ли вздохнул и пробормотал про себя. У нее та же аура, она также женщина с телосложением кричащего дракона, и она хорошо разбирается в формациях заклинаний. Это просто совпадение или действительно реинкарнация существует? Затем он сложил руки и разделил их, а между пальцами появилось около того блестящих серебряных игл, тонких, как нити шелка. Хань Ли махнул руками в воздухе, и серебряные иголки выскочили, пронзительно врезавшись в определенное место на теле молодой женщины, а затем исчезли в мгновение ока. Затем Хань Ли сделал несколько печатей заклинаний. Казалось, его пальцы танцевали в разноцветных вспышках света, вылетающих с кончиков его пальцев, мгновенно превратившись в пятицветную световую сеть, которая охватила молодую женщину перед ним. Снаружи деревянного домика был небольшой внутренний двор, в котором стояли Вэнь Сиюэ и ее компаньон Да. Они постоянно смотрели на дверь деревянной хижины, и в их глазах вспыхнуло беспокойство. Казалось, они действительно очень любили свою единственную дочь. 4 учеников в стадии заложения основ стояли в стороне, даже не решаясь дышать слишком громко. Деревянный домик был совершенно бесшумным, и это молчание только усиливало беспокойство грациозного мужчины. Однако, несмотря на все свои опасения, он не посмел посылаться Вэнь Сиюэ голосовую передачу. Он знал, насколько сильным было духовное чутье культиватора на поздней стадии зарождающейся души, и прекрасно понимал, что его передача голоса никоим образом не ускользнет от внимания Хань Ли. Если он скажет что-то раздражающее Хань Ли, то последствия могут оказаться катастрофическими. Как раз, когда его беспокойство и тревога достигли точки кипения, голос Хань Ли внезапно прозвучал в его ушах. «Хорошо, теперь вы можете войти». Изящный мужчина сразу же бросился к двери комнаты, как только услышал это. Сделав это, он взглянул на Вэнь Сиюэ. На ней также было восхищенное выражение лица, что указывало на то, что она, должно быть, тоже получила передачу голоса. Таким образом, мужчина немедленно открыл дверь и вошел без каких-либо колебаний. Вэнь Сиюэ последовала за ним. Хань Ли все еще сидел на том же стуле, и его голова была опущена, когда он осматривал шар лазурного пламени размером с кулак в своей руке. Внутри пламени было окутано несколько клочков закрученных черных нитей. Эти нити, казалось, обладали духовной природой. Тем временем молодая женщина лежала совершенно неподвижно на кровати, словно крепко спала. Комната была наполнена легким, едва уловимым ароматом. «Старший Хань, моя дочь, я дал ей таблетку возвращения сна. Вы можете осмотреть ее. Хань Ли перебил Вэнь Сиюэ, поднявшись на ноги и покинув деревянный домик. Вэнь Сиюэ очень обрадовалась, услышав это, и, выразив свою огромную благодарность, она и ее компаньон Да поспешили к кровати, чтобы оценить состояние их дочери. Тем временем Хань Ли играл с огненными шарами в руке, выйдя во двор. 4 культиватора заложения основ были ошеломлены появлением Хань Ли и сразу же попытались выразить честь этому непостижимо могущественному человеку. Тем не менее, Хань Ли небрежно махнул рукой, указывая на то, что они могут расслабиться. Затем он подошел к углу двора и, взглянув на шар лазурного света в своей руке, внезапно потер руки. Золотой свет мгновенно вспыхнул между его двумя руками, издавая грохочущие раскаты грома. Лазурный шар света сверкнул всего несколько раз, а затем золотой свет превратил его в пучки дыма. Скрученные черные нити также постигла та же участь, и они превратились в ничто. В воздухе повеяло крайне неприятным, гнилостным запахом, от которого начинало тошнить. Хань Ли нахмурился и, взмахнув рукавом, создавая мощный порыв ветра, смел этот ужасный запах. Затем он сложил руки за спиной и посмотрел на небо с прищуренными глазами, словно глубоко погрузившись в свои мысли. Через некоторое время он услышал звук шагов позади него. Хань Ли повернулся и сказал равнодушным голосом:
Я уже уничтожил большую часть яда в ее теле, но будет лучше, если ты найдешь демоническое ядро белой янской рыбы, а затем заставишь съесть его сырым. Даже если в ее теле и остались частицы яда, они тоже будут изгнаны. Благодарю вас за вашу великую доброту, старший. В моей следующей жизни я обязательно стану вашей самой верной слугой, чтобы погасить этот долг. К Ханьле приблизилась никто иная, как Вэнь Сиюй. Следующая жизнь. Ты действительно веришь в реинкарнацию для нас, культиваторов? Довольно своеобразным голосом спросил Ханьле. Я не уверена, что вы имеете в виду, старший. Вэнь Сиюй был довольно озадачен этим случайным вопросом. Забудь об этом, это просто мысли вслух. Но я должен тебя предупредить, я ввел часть своей духовной силы высшей инь в тело твоей дочери, которая временно подавила негативную реакцию ее телосложения кричащего дракона. Однако это всего лишь временное исправление. Если она откажется от культивации, она сможет жить как обычный человек с помощью некоторых таблеток. Однако, если она продолжит культивацию, яньская энергия в ее теле станет хотя бы немного более могущественной, духовная сила, которую я ввел ей, утратит свое действие, и реакция начнется снова. Ты понимаешь? Ханьле предупредил со строгим выражением лица. Неужели нет никакого способа искоренить последствия телосложения кричащего дракона? Старший, пожалуйста, скажите мне, есть ли способ? Я не смогу вынести эту боль, если должна буду пережить мою дочь. Лицо Вэнь Сиюй было слегка бледным, и она снова спустилась на колени. В этот раз Ханьли не остановил ее. Вместо этого он просто сказал спокойным голосом: «Есть способ, но тебе будет очень трудно его достичь». Вэнь Сиюй стиснула зубы с решительным выражением лица и сказала: «Если моя дочь сможет снова культивировать, я готова на все, даже если мне придется отдать свою собственную жизнь». Кажется, Ханьли был тронут материнской любовью Вэнь Сиюй, и выражение его лица стало мягким. Это не то, что может сделать простой культиватор формирования ядра. Однако, если у тебя есть культиватор зарождающейся души, который легко может сделать тебе одолжение, тогда этот метод может быть с легкостью реализован. Он на самом деле довольно прост. Все, что тебе нужно, это чтобы культиватор зарождающейся души время от времени вводил в тело твоей дочери иньскую энергию. При этом яньская энергия в ее теле будут противодействовать, и она сможет продолжать культивировать. Однако обязательным условием для этого является то, что у тебя должен быть культиватор зарождающейся души, который будет приходить и уходить по твоей воле. В противном случае ты должна заставить свою дочь постоянно оставаться с культиватором зарождающейся души. Конечно, во время всего этого процесса она должна употреблять таблетки, и по мере того, как улучшается ее культивация, требуемые таблетки будут становиться все более и более ценными. Если она достигнет стадии заложения основы, ты и твой компаньон, да, скорее всего, не сможет позволить себе необходимые таблетки. Мне нужен культиватор зарождающейся души, который будет приходить и уходить по моей воле. Лицо Вэнь Сиюй сразу побледнело. Ее сердце упало, как только Ханьли описал ей этот метод. Независимо от того, как сильно она любила свою дочь, она знала, что это просто невозможно. В лучшем случае она и ее компаньон, да, возможно, смогут попросить культиватора зарождающейся души 1 или 2 раза произвести лечение своей дочери, но кто по сути станет рабом 2 культиваторов формирования ядра? Что касается другой альтернативы, это было еще менее правдоподобно. В конце концов, культиваторы зарождающейся души обычно принимали только учеников на стадии формирования ядра. Конечно, если Тан Цинер была чрезвычайно красива и обладала необычайной способностью, вполне возможно, что культиватор зарождающейся души мог сделать для нее исключение. Однако, с ее нынешней болезненной внешностью и телосложением, как они могли ожидать, что она привлечет внимание какого-либо культиватора зарождающейся души? Осознав все это, Вэнь Сиюй погрузилась в полное отчаяние. Глава 1139. Соглашение. Ее компаньон Да вышел из деревянной хижины как раз вовремя, когда Ханьли предлагал решение проблемы, отчего и его лицо побледнело от отчаяния. Однако, глубоко вздохнув, он набрался смелости и подошел к Ханьли. Низко поклонившись, он сказал серьезным тоном: «Мы многого не просим, мы только хотим, чтобы наша дочь прожила немного дольше. Даже если она сможет достигнуть только стадии заложения основ, этого будет достаточно. Сможем ли мы с моим компаньоном Да каким-то образом объединить наши силы, чтобы подавить негативную реакцию от яньской энергии в теле нашей дочери, чтобы помочь ей достигнуть стадии заложения основ?» Ханьли взглянул на мужчину и отрицательно покачал головой со словами: «С вашим нынешним уровнем культивации на ранней стадии формирования ядра это невозможно. Однако, если вы достигнете поздней стадии и будете готовы пожертвовать частью вашей культивации, вы можете попробовать». В этот раз мужчина замолчал.
Они хотели попросить помощи Ханьли, но не смели просить большего. Ханьли уже оказал им больше помощи, чем они имели право просить. Независимо от того, насколько они оба любили свою дочь, они знали, что было бы плохой идеей продолжать давить на Ханьли. В конце концов, эту проблему нельзя было решить единовременно. Хорошим выходом из ситуации было бы то, чтобы Ханьли держал при себе их дочь, но было совершенно ясно, что ни один высокоранговый культиватор не захочет при себе иметь такой груз. Однако, к их удивлению, Ханьли предоставил им альтернативную договоренность, такую, которая потрясла их до такой степени, что они и представить себе такого не могли. У меня есть книга формации заклинаний для вашей дочери. Если она к следующему разу удовлетворительно освоит содержание этой книги, я могу рассмотреть возможность взять ее под свое крыло. Конечно, в этом случае я буду также помогать ей достичь стадии заложения основ и, возможно, даже стадии формирования ядра. Однако сначала она должна убедить меня взять ее с собой. Позвольте мне прояснить это сейчас, эта книга предназначена только для прочтения вашей дочерью. Если вы двое попробуете освоить содержание этой книги, затем попробуйте научить ее, я определенно смогу разглядеть ваши трюки и сразу же уйду. Голос Ханьли не был очень громким, но его слова взорвались, как раскаты грома в сердцах Вэнь Сиюй и ее компаньона Да. «Старший Хань, вы сейчас серьезно?» Вэнь Сиюй не верила своим ушам. С легкой улыбкой на лице Ханьли взмахнул рукавом в воздухе. Оттуда вырвалась нефритовая коробка, медленно нависшая над парой. В этой коробке находится книга «Основы формации заклинаний». Формации заклинаний в этой книге не очень сложные, но есть некоторые уникальные аспекты, на которых я сосредоточусь, чтобы проверить способность вашей дочери к формациям заклинаний, сказал Ханьли. Книга «Основы формации заклинаний» в нефритовой коробке была одной из книг, которые Синь Жуинь подарила ему много лет назад. Ханьли чувствовал, что уместно будет отдать эту книгу Тянь Цинер. Вэнь Сиюй была в восторге и осторожно приняла нефритовую коробку. «Спасибо за вашу доброту, старший. Цинер довольно талантлива в техниках формации заклинаний, поэтому она определенно не разочарует вас. Могу я спросить, когда вы снова встретитесь с нашей дочерью?» Поспешила спросить Вэнь Сиюй. Трудно сказать. Если все пойдет гладко, возможно, я увижу ее снова через год или около того. Если нет, это может занять несколько лет. Должен напомнить, в течение этого периода времени она абсолютно не может культивировать. Иначе, если что-то пойдет не так, она не сможет доживет до новой встречи со мной. Вот флакон фиолетовых инских таблеток. Давай по одной в месяц, и ей не потребуются никакие другие таблетки следующие несколько лет. Ханьли похлопал по сумке для хранения и вынул флакон высотой несколько дюймов, а затем кинул его паре. Изящный мужчина поймал флакон с восторгом на лице и сразу же начал выражать свою благодарность. Хорошо, после того, как вы найдете демоническое ядро белой яньской рыбы, отправляйтесь на остров Звездопада и ждите меня через год. Пока вы будете оставаться на этом острове, я смогу найти вас. А сейчас у меня есть более важное дело, поэтому я больше не могу оставаться здесь. Передав им инструкции, духовный свет вспыхнул вокруг его тела, и он выстрелил вдаль в виде полоски лазурного света, не давая паре возможности задержать его. Культиваторы были слегка удивлены внезапным отъездом Ханьли, но они все еще поспешно склонились вдаль в направлении, в котором он только что исчез. Как только полоска лазурного света исчезла из поля их зрения, только тогда они осмелились выпрямиться. Они взглянули друг на друга и увидели радость в глазах. Если бы не помощь Ханьли, даже если бы они могли вылечить яд в теле своей дочери, она все равно, скорее всего, умерла в ближайшем будущем. Кроме того, Ханьли также помогал Вэнь Сиюй в ее культивации в прошлом, и пара была ему чрезвычайно благодарна за это. Вернувшись в деревянную хижину, они начали обсуждать, как им следует искать демоническое ядро белой яньской рыбы, а также как они собирались организовать изучение Тянь Цинер этой книги с формациями заклинаний. К этому моменту Ханьли уже покинул остров Серебряной Акулы. Он резко изменил направление и полетел вглубь океана. С созерцательным выражением на лице он несся по воздуху. Он принял мгновенное решение, передавая книгу Тянь Цинер, потому что хотел встретиться с ней снова главным образом потому, чтобы определить ее истинное происхождение. В конце концов, тот факт, что она обладала телосложением кричащего дракона в женском теле, и тот знакомый характер, из-за которого ему было очень трудно поверить, что все было просто совпадением. Если ее способность к формациям заклинаний также была совершенно исключительной, она должна была позволить ей понять суть этой книги «Основы формации заклинаний», и тогда был большой шанс, что она действительно была реинкарнацией Синь Жуинь или имела какое-то другое таинственное происхождение.
Фактически были прошлые случаи перевоплощений в мире культивации, где перевоплощенный человек сохранил некоторые из своих черт и воспоминаний из прошлых жизней. Эти случаи были крайне редки, но были прецеденты. Однако ни один из этих случаев на самом деле не мог быть подтвержден доказательствами, и это были лишь слухи, которые выглядели довольно правдоподобными. Из-за этих слухов стали ходить легенды о потустороннем мире, и он каким-то образом стал таинственным местом, похожим на мир духов. Некоторые предполагали, что потусторонний мир был независимым царством, в то время как другие полагали, что он был загадочным местом в человеческом мире. Конечно, были и те, кто придерживался мнения, что потустороннего мира не существует и что он является всего лишь плодом воображения народа. Когда дело доходило до этого, Хань Ли всегда отмалчивался в стороне. Для него не было никакого способа проверить любую сторону аргумента, поэтому не было никакого смысла думать об этом, поскольку это было бы просто пустой тратой времени. Однако Цюнься и Синь-Жуинь были его хорошими друзьями. В частности, он восхищался огненной природой Синь-Жуинь. Теперь, когда он стал чрезвычайно могущественным культиватором, и если эта Тянь Цинер действительно была реинкарнацией Синь-Жуинь, то он не возражал бы взять ее под свое крыло. Кроме того, Синь-Жуинь в то время была только культиватором стадии заложения основ, но она уже могла помогать Цюнься в разработке низкоранговых инструментов формаций. И если бы она прожила достаточно долгую жизнь и владела большим количеством книг формации заклинаний в качестве источников знаний, ее достижения в области формации заклинаний были бы неизмеримы. Его главным приоритетом было продвижение к стадии божественной трансформации, поэтому он определенно не сможет сосредоточить много внимания на изучении формации заклинаний. И если бы он смог взять ученика с хорошей способностью к формациям заклинаний и сделать из нее мастера формации заклинаний, она определенно могла бы оказать ему большую помощь в будущем. После долгих размышлений над этими мыслями Хань Ли слегка вздохнул и решил пока отложить этот ход мыслей. Внезапно он перевернул руку, и на его ладони вдруг появилась нефритовая пластинка. Он просмотрел ее содержимое духовным чутьем, и у него в голове появилось изображение массивной морской карты. Это была карта, которую ему дал культиватор Дворца Звезд, охраняющий транспортные формации. До его прибытия сюда он уже проверил местоположение острова, на котором находился высокоранговый каменный рудник. Когда-то это был безымянный остров, который с тех пор назывался «Остров Зеленого Духа». По-видимому, это произошло потому, что большинство обнаруженных там духовных камней были духовными камнями древесного элемента. Согласно морским картам, этот остров Зеленого Духа был расположен к северу от острова Серебряной Акулы. Даже культиватору формирования ядра пришлось бы лететь без отдыха несколько месяцев, чтобы добраться туда, и это была почти самая отдаленная точка, которую могли достичь обычные культиваторы, поэтому рудник духовных камней был обнаружен совсем недавно. Говорили, что этот остров был необычайно массивным и первоначально был заселен только демоническими животными. Рудники были распределены по всему острову и были разделены между коалицией Звездопада, Дворцом Звезд и морскими демоническими животными. Поскольку с этого острова было добыто большое количество высокоранговых духовных камней, несколько близлежащих островов также начали процветать. Постепенно некоторые более мелкие державы и странствующие культиваторы собрались вместе, построив несколько небольших городов и рынков, на которые люди могли бы заходить по пути к острову Зеленого Духа. Как таковая, колония человеческих культиваторов была основана в том месте, которое когда-то было непроходимой глушью. Стоит сказать, что Дворец Звезд и коалиция Звездопада рассматривали возможность создания новых транспортных формаций вблизи острова. Хань Ли снова оценил всю информацию, которую получил на острове Зеленого Духа, и, решив, что он ничего не пропустил, убрал нефритовую пластинку и ускорился в воздухе. По его оценкам, ему, скорее всего, понадобится 3 месяца, чтобы достичь острова Зеленого Духа с его текущей скоростью. Пейзаж над океаном, естественно, был чрезвычайно мягким. Вокруг, во всех направлениях простиралось бескрайнее синее море, и не было ничего, чем можно было бы выделить участки морской воды. Хань Ли продолжил свое путешествие, и в мгновение ока прошло больше месяца. По пути он останавливался у некоторых островов, чтобы восстановить свою магическую силу, и путешествие прошло очень гладко. До сих пор он не сталкивался ни с какими неудачами или неожиданными происшествиями. Иногда он мимо пролетало несколько культиваторов, но он просто пролетал мимо них, не обращая внимания. Большинство из этих культиваторов находились на стадии заложения основы или формирования ядра, и, увидев скорость, с которой путешествовал Хань Ли, они, естественно, держались в стороне от него, зная, что он слишком силен, чтобы с ним связываться. Он встретил неопознанного зверя 6-го ранга, который выскочил из океана и попытался съесть его. Однако, этот демонический зверь был разрезан пополам ударом его меча, и он вынул демоническое ядро неплохого ранга. Он убил демонического зверя только поэтому, в противном случае он бы даже не удосужился размахивать мечом.
В этот день Хань Ли натолкнулся на еще один маленький остров, сложенный из черных скал. Кроме водорослей, на острове ничего не росло. Однако он опустился на него без каких-либо колебаний и сел на относительно плоский камень, а затем закрыл глаза и стал восстанавливать свою магическую энергию. Прошло полдня, и небо постепенно начало темнеть. Малиновое солнце зашло за горизонт, и температура воздуха мгновенно значительно упала. Однако такие мелочи не могли беспокоить Хань Ли. Он просто вызвал слой лазурного света, чтобы защитить свое тело от холода. Когда последний луч солнца исчез, вся поверхность океана погрузилась в полную темноту. В этот момент весь маленький остров, на котором он находился, внезапно сильно вздрогнул. Сразу после этого с дна океана раздался громкий рев, который звучал как приглушенный раскат грома. Он был чем-то средним между мычанием коровы и рычанием тигра. Глава 1140. Гигантский зверь. Услышав рев, Хань Ли тут же распахнул глаза с удивленным выражением на лице. С силой своего нынешнего духовного чутья, даже непреднамеренно раскрывая его, он мог оценить ситуацию в радиусе нескольких тысяч футов вокруг него, как будто это была вторая натура. Кроме того, до посадки на этом острове он просканировал окрестности в радиусе около 50 километров, но не смог обнаружить никаких демонических зверей. Однако сейчас было не время думать об этом. Он сразу же раскрыл свое духовное чутье на всю силу к морскому дну вокруг маленького острова. Рев донесся прямо из-под него. Спустя несколько мгновений Хань Ли изменился в лице и внезапно выстрелил в небо в виде полоски лазурного света. Мгновенно он достиг высоты в несколько тысяч футов, а затем завис, глядя вниз с серьезным выражением лица. Почти в тот же момент поднялся ветер с неприятным запахом. Бесчисленные вихри разных размеров появились на поверхности близлежащего океана, и ряды массивных волн высотой более 100 футов возникли один за другим. С громкими раскатами гигантские волны врезались друг в друга, разбрызгивая огромное количество морской воды в воздух над головой. Дальше произошло нечто, напоминающее больше конец света. Хань Ли распространил свой духовный чутье еще дальше. К своему удивлению, он обнаружил, что море в радиусе примерно 50 километров все погрузилось в одно и то же состояние беспорядка. Когда его духовное чутье спустилось к морскому дну, оно было насильственно поглощено чем-то, достигнув глубины более 10 тысяч футов. Несмотря на то, что он вовремя отреагировал, чтобы убрать свое духовное чутье, небольшой кусочек все же был захвачен. Шок пронзил его сердце, и он поспешно взлетел в воздух, ожидая появления существа в океане торжественным образом. Неужели там был какой-то могущественный демонический зверь? Но даже демонический зверь 10-го ранга, казалось, был не в состоянии вызвать такой ужасный шторм. Возможно, это был легендарный зверь стадии божественной трансформации, но, похоже, это тоже было не так. Если он не ошибался, когда демонический зверь превышает 10-й ранг, на них также негативно повлияет отсутствие в мире смертных первородной ци, так как же он мог проявить свою мощь с такой безрассудной энергией, при этом он бы нанес себе вред. Таким образом, Хань Ли был довольно озадачен. Теоретически говоря, как только демонический зверь превышает 10-й ранг, им присваивались те же самые базовые звания, как и у человеческих культиваторов. Конечно, было также приемлемо продолжать называть их зверьми 11-го или 12-го ранга. Просто обычно человеческие культиваторы больше их так не называли. В конце концов, как только демонический зверь превышает 10-й ранг, он становится одним из самых могущественных существ в человеческом мире. Как человеческий культиватор мог осмелиться считать такое страшное существо обычным демоном? В любом случае, грохот внизу был слишком сильным. Даже будучи культиватором на поздней стадии зарождающейся души, пережившим бесчисленное количество испытаний, Хань Ли начинал немного беспокоиться. Однако, что бы ни скрывалось в глубинах океана, оно не собиралось раскрываться просто так. Вместо этого существо только поднимало бурю большей интенсивности, до такой степени, что из воды поднимались даже колоссальные волны высотой более 1000 футов. Хань Ли изменился в лице и, наконец, принял решение. Независимо от того, что вызвало такие ужасные явления, лучшим способом для него было воздержаться от риска и как можно быстрее покинуть это место. Имея это в виду, он повернулся и приготовился улететь с маленького острова внизу. Однако прямо в этот момент в его ухе внезапно раздался резкий визг. Он был застигнут врасплох, и в результате его голова зазвенела от боли и закружилась, из-за чего он резко потерял равновесие и упал с воздуха. Защитный барьер лазурного света вокруг его тела был совершенно не способен выдержать этот ужасный шум. Однако Хань Ли упал всего на 100 футов, прежде чем из его тела вырвался громкий гул. Пурпурное пламя взорвалось на несколько футов вокруг него, и в то же время золотые молнии полностью окутали его внутри себя. Только тогда чувство головокружения исчезло, и Хань Ли смог восстановить равновесие и снова воспарил в воздухе. Однако выражение его лица было мрачным. Он поднял голову и взглянул в небо, осознав, что резкий визг донесся сверху.
Массивная черная тень полностью закрыла собой серое небо, и сквозь него было невозможно ничего рассмотреть. Этой черной тени не было ни конца, ни края, и она была очень размытой, создавая ощущение, что это всего лишь иллюзия, производя таким образом чрезвычайно тревожное зрелище. Этот резкий визг разразился из глубины этой черной тени. Хань Ли посмотрел на облако и туман, которые появились над головой, с мрачным выражением лица. Он был чрезвычайно осторожен, но такое огромное явление в небе полностью ускользнуло от его внимания. Это было очень странно само по себе. У него не было времени подумать об этом, поэтому он сразу же поднял свое духовное чутье вверх. Однако, прежде чем его духовное чутье соприкоснулось с черной тенью, оно было отброшено невидимой силой, не позволяющей ему проникнуть дальше, чем дюйм. Это сделало его еще более осторожным в отношении того, что находилось выше. Глубоко вдохнув, тело Хань Ли мгновенно превратилось в полосу лазурного света, и он помчался вдаль. Он не знал, что происходит, но сбежать отсюда, естественно, было хорошей идеей. Со своим нынешним уровнем силы он смог преодолеть около 10 километров всего за несколько мгновений при полете на полной скорости. В этот момент резкий визг, доносящийся сверху, внезапно прекратился, и в воздухе над островом, на котором ранее отдыхал Хань Ли, произошел взрыв, из которого в следующее мгновение образовался мощный вихрь. В определенной части массивной черной тени вспыхнуло огромное пространство белого света, и из воздуха возник ослепительный пространственный разрыв. Затем гигантское существо медленно вышло из белого света и спустилось к океану. Хань Ли просто случайно увидел это, поворачивая вдаль, и его сердце сразу же задрожало от шока. Тщательно оценив ситуацию, он резко изменился в лице. Этот неизвестный гигантский объект был явно когтем некоего демонического зверя. Он был зеленого цвета и длиной в несколько тысяч футов. Словно в воздухе появилась огромная гора. Однако, казалось, выйти наружу было невероятно трудно, поэтому он выходил из белого света очень медленно. Тем не менее, до того, как гигантский коготь полностью появился, огромная духовная сила, исходящая от него, уже заставляла волны внизу содрогаться. На поверхности океана прокатились страшные ураганы, и колоссальные волны высотой более 1000 футов стали обычным явлением. Черная тень на небе определенно заслоняла демонического зверя невероятно огромных размеров. Кроме того, казалось, что он пытается атаковать этот мир через слой пространства. Используя гигантский коготь в качестве проникновения, этот демон имел длину не менее десятков тысяч футов. О таком безумно гигантском чудовище можно было услышать лишь изредка в первозданную эпоху. В настоящее время в человеческом мире не было ни одного зверя такого пугающего размера. Хань Ли нервно сглотнул и расправил грозовые крылья. С раскатом грома он превратился во вспышку серебряной молнии и исчез на месте. После десятка перемещений в быстрой последовательности Хань Ли, наконец, увидел тень мрачной серости на краю черной тени, от которой в его сердце вспыхнуло легкое чувство облегчения. Однако, прежде чем он успел повернуться, зверь на дне океана внезапно выпустил громкий рев, наполненный яростью. Сердце Хань Ли дрогнуло, и он невольно оглянулся назад. Маленький остров, на котором он недавно находился, с оглушительным грохотом быстро погрузился в океан. В то же время на поверхности океана появился массивный вихрь с радиусом более 5 километров. Сразу после этого из центра вихря начал распространяться угольно-черный туман. Изначально в этом тумане было всего несколько пучков, но он мгновенно расширился до гигантских размеров. Весь вихрь в скором времени наполнился черным как смоль туманом, и изнутри послышались призрачные вопли, а в самом тумане непрерывно вспыхивали дуги черной молнии. Еще более странным было то, что все рыбы, креветки и другие живые существа возле вихря были втянуты в него. Все они стремились в туман, словно мотыльки к пламени, а затем мгновенно погрузились в ничто. Это призрачный туман. Хань Ли воскликнул после определения черного тумана в вихре. Вещество, которое появилось с дна океана, было ничем иным, как призрачным туманом, который однажды захватил его. Даже сейчас, когда он был культиватором на поздней стадии зарождающейся души, от вида тумана у него по-прежнему бежали мурашки по коже. Даже по сей день у него все еще было четкое воспоминание о чувстве полного бессилия, которым он оказался в призрачной области. К счастью, призрачный туман в этом случае, казалось, немного отличался по сравнению с прошлым разом в том, что он только падал и перемешивался в вихре, а не распространялся во всех направлениях. Хань Ли временно отложил свой план покидать это место, увидев это. С его нынешним уровнем силы, даже если призрачный туман снова распространится, он будет достаточно быстр, чтобы сбежать от него на таком большом расстоянии. Таким образом, он молча смотрел в огромный вихрь. Он был уверен, что звериный рев, от которого он ранее впал в недоумение, исходил от призрачного тумана.
В этот момент из белого света полностью появился гигантский лазурный коготь, и, как Хань Ли думал, он действительно принадлежал какому-то зверю. Лазурный духовный свет непрерывно вспыхивал над когтем, и он увеличился в 2 с лишним раза по сравнению с первоначальным размером, производя ужасающее впечатление на Хань Ли. Резкий визг, который ранее оборвался, снова разразился изнутри черной тени. Огромный коготь содрогнулся, выпустив 5 толстых столбов света вырвались с кончика когтя. Столбы света сверкнули зеленым светом и исчезли в призрачном тумане. Когда гигантские когти начали двигаться, 5 столбов зеленого света начали разжигать призрачный туман, заставляя звериный рев, извергающийся изнутри вихря, на мгновение затихать, прежде чем он становился гораздо более оглушительным. Туман рухнул, образовав массивный угольно-черный рот, заполненный острыми клыками, который охватил весь вихрь. 5 столбов лазурного света были немедленно поглощены массивным ртом. Хань Ли был ошеломлен увиденным. В этот момент огромный черный рот закрылся, раскусив 5 столбов света пополам, а затем снова резко открылся. С громоподобным грохотом изнутри массивного рта вырвалась угольно-черная вспышка молнии, победив 5 столбов света своей грозной мощью. Затем огромная вспышка молнии превратилась в абсолютно черного водяного дракона, а затем исчезла без следа. В следующее мгновение гигантский молниеносный дракон появился под черной тенью и погрузился в нее. С раскатом грома водяной дракон насильно разорвал белый пространственный разрыв и исчез в нем. Дуги черной молнии вспыхнули сквозь трещину посреди взрывных раскатов грома. Затем послышался протяжный вопль, и из белого света вылетело лазурное перо длиной более 10 футов. Огромные лазурные когти, которые простирались от другой стороны разлома, также внезапно отступили. После этого оба пространственных разрыва начал захлестывать мучительного вой. Черная тень, которая, казалось, затмила все небеса, также исчезла. Мрачное серое небо снова появилось на месте черной тени. Почти в тот же момент колоссальный вихрь внизу начал спадать, сжимая вместе весь черный туман, впитывая его на дно океана через огромную силу всасывания. В то же время вихрь быстро уменьшился и исчез в мгновение ока. Вскоре после этого мир и спокойствие возобновились на поверхности океана. Помимо того, что остров, на котором отдыхал Хань, исчез, не было никаких доказательств, подтверждающих тот факт, что произошло такое сотрясающее небеса и землю событие.